Также 62-й пункт важной сунны является ташмитуль атис, то есть если человек какой-то чихнет и скажет альхамдулля, то есть, во-первых, сунна является говорить альхамдулля, то ему надо обязательно сказать ярхамукаллах. В хадисе от Абу Гурайры ради Аллаху анху приходит то, что посланник Аллаха саллаллаху алейхи вассалям сказал: если кто-либо из вас чихнет, пусть скажет альхамдулилля, а его брат или его друг пусть скажет ему ярхамукаллах. И если тот ему скажет ярхамукаллах, то пусть ему ответит яхдикум Аллаху ва юслиху балякум. Этот хадис передал имам Бухари.